того, как я помылся и переоделся, я отправился смотреть сериал. Посмотрел 2 серии. Закончил где-то в 1:30. Пора было ложиться спать. Перед сном я решил сходить в туалет. Когда я вышел из комнаты и отправился к нужному для меня помещению, раздался звонок в дверь. Я не на шутку перепугался. Первым делом я пошел на кухню и взял нож. Подойдя к двери квартиры, я открыл ее тихонечко и сделал шаг к входной двери. Наклонился к глазку. Снова история повторилась. Те же звуки, а на лестничной площадке никого. Я стоял минут 15 и смотрел в глазок. Никого там не было. Я повернулся и начал уходить, как вдруг в дверь позвонили. Я резко подбежал, чтобы посмотреть в глазок. И снова никого. Мне было страшно. Были в голове такие мысли. А вдруг какое-то существо проникнет ко мне в квартиру и убьет меня? Я тупо стоял и смотрел в глазок с ножом в руке. Когда страх стал уходить, я решил отправиться спать. То, что произошло в этот момент, повергло меня в шок. Я стоял и смотрел в глазок. Думал уже уйти, как в дверь позвонили. Я не понимал, что происходит. Я четко видел, что никого на лестничной площадке нет, а шум от шагов после того, как закончила играть музыка моего звонка, и такой звук, как будто бы кто-то вздохнул, были. Я стоял у входной двери и пристально пытался разглядеть хоть что-нибудь. И я увидел тень. Она мелькнула от стены на пол и пропала из виду в направлении моей входной двери. Тут я почувствовал присутствие кого-то. Оно стояло снаружи, у моей входной двери. Оно шоркало и сопело. Затем шум стих, и я почувствовал, что что-то прислонилось к входной двери. До меня дошло, что это существо затаило дыхание и слушает. Я старался не шевелиться. Не знаю, сколько я так простоял, но тишину прервал шум из замочной скважины. Я думал, у меня сердце остановится. Такой звук был, как будто бы кто-то подбирает ключ к замочной скважине и делает это очень медленно. Я насчитал 5. Когда раздался 6-й звук, то я увидел, что крючок врезного замка начал поворачиваться. Я поспешил схватить его руками, но было поздно. Раздался щелчок. Ручка входной двери опустилась вниз. С той стороны послышалось хихиканье. В дверь раздался толчок. Заперто. Снаружи послышалось рычание. На 2 оборота закрыл, подумал я с облегчением. Схватившись за этот крючок, я очень медленно сделал оборот по часовой стрелке, закрыв дверь снова на 2-й оборот. Я начал на цыпочках отходить к зеркалу, что стоит в коридоре, чтобы взять ключи, ведь у меня есть еще и верхний замок. Когда я с ключами вернулся к двери, раздался щелчок. Я вставил ключ в верхний замок.